Екстремальними розвагами вас вже не здивувати, хоча сьогоднішня пропозиція особливо цікава. Знайомтеся, Денис Дигер дигер, людина, що вивчає, відкриває та подорожує під Це дійсно наш вхід сьогодні. Так, це дійсно наш вхід Сьогоднішній підземно тоді вас собственно приглашаю. Ну мені вже цікаво. Тоді ходімо разом. Вот мы сейчас попали в одну из дренажных систем Киева. Вот. То есть вот эта вот вода, которая бежит, это, можно сказать, грунтовая вода. То есть в чем суть? Киев стоит на склонах, склоны имеют свойство сползать. Для того, чтобы они не сползали, строят вот эти вот дренажные галереи. Само завдяки вот таким спорудам наш правобережный Киев стоит на месте, а не спадает в Днепро. Первые сооружения вот подобного плана были построены еще... 1700, не помню какой год. Вот то, куда мы сейчас полезем дальше. Мы туда и полезем. Да, туда, совершенно верно. Вот тем ходам, по которым мы будем ходить, им почти 100 лет. То есть лет через 5 им будет сотни лет ровно с момента постройки. Выявляйте, что вы побачите. Помнятаем и про Обычно есть как бы комбинезон, который не жалко испачкать, и который, собственно, предназначен для того, чтобы в нем лазить. Резиновые сапоги, потому что, как правило, под землей бежит вода. Вот. И для тех, ну, для новичков, грубо говоря, те, которые спускаются под землю первые разы, обязательно каска. И, естественно, само собой разумеется, фонарик с запасным. не гаймо часу, а полизаму прямо туда. Вот, смотри, вот видишь, вот бежит вода. То есть это вот как раз именно то, о чем я говорил. то, что бежит вода, это значит, что это сооружение до сих пор спустя сотни лет выполняет свои функции. И эта вода, если бы она оставалась в склоне горы, то склон горы начал бы дальше сползать. Главное, на вас еще цикавит запах у подземельни. Вот уж раскрывая завису. Тут неприемных запахов немае. Даже мы, наверное, не пойдем, потому что тут э, вытек немножко плывун и просто глубоко и грязно. Настрожки засмок, поэтому... Помилуємося тими красотами, які бачимо нині. Пізнавайте підземелля своїх місць, проте будьте обережні.